Привет. Скорее всего, этот видос будет очень насыщенный и очень длинный. Ну и да, если кто заметил, я решил взять идею Вондера с его фандомами и прочим. Вот название его канала, переходите смотреть. Ну и скорее всего, зависит от видоса, я получу отмену жесткую, но я подумаю об этом как-нибудь потом. Но еще в конце видоса будет известна судьба айсберга Progress Bar 95. Но это для тех, кому интересно. Можно начать видос. В сегодняшнем видео, как один человек стал обозначением надоедливых людей, почему для фанатов слово «импостер» связано не только с Among Us, как один ютубер потрепал людям нервы своим взломом, и как фанбаза чуть не лишилась выхода в бета-версии. Все это вы узнаете здесь, в этом видео. Думаю, получилось. А вообще, я вдохновился созданием видоса после обзора от Альберта, можно сказать, что Ньюфага, и подумал, тут точно есть какие-то новички, которые наверняка хотят узнать побольше об этой игре и фандоме неком. Собственно, поэтому существует этот видос. Но для Ньюфагов я в очередной раз объясню, про что пойдет речь. Progress Bar 95. Казалка, в которой вы собираете сегмент, собираете очки для компонентов компьютера, открываете новые системы, да и в целом скрашиваете свое время. Казалось бы, обычная игрушка, созданная на Corona Engine, повторяющая линейки реальных систем. Откуда тут взяться фандому? Ну, во-первых, то же самое было с Geometry Dash, и что в итоге? А во-вторых, как вы поняли поначалу, фандом тут есть. Притом какой? Может показаться, что это просто школьники, что на деле так оно и есть, но все не так просто. В этом видосе я пройдусь, возможно, по базе, которая бывала у людей с 5-летним, а то и более стажем нахождения в этой игре. Не обещаю, что это будет вся хронология, я вполне что-то мог не доглядеть, но базовую базу барканил уж точно, в том числе относительно свежие события. Как-никак приходится развлекаться самим, все равно обновление не выходит какой месяц. Для начала, где этот ваш фандом вообще обитает? Есть как минимум официальные аккаунты и группа, так и фанатские. Начнем с официальных. После прохождения какого-либо уровня в Progress Bar будут иконки с соцсетями. Steam, Reddit и Facebook. Когда-то еще был Twitter, но скорее всего из-за политики Илона Маска его больше нет. Скажу больше, когда-то на самого обладателя Твиттера даже были отсылки. Пользователи Маска и фальшивая Маска, а также Tesla на обоих Progress Bar 3.14. Отсылки на Windows 3.1. На данный момент ни пользователей, ни Tesla вы не найдете, только если не пойдете рискать старые версии и Википедию. Говоря об этом, если у вас возникли трудности прохождением игры и вам нужен какой-то гайд, то здесь вам поможет фанатская Википедия. Тут и гайды на открытие систем, и хронология обновлений, и ветка с сообщением. К тому же тут есть ссылка на неофициальный Discord сервер, где собрано много известных тут людей. На вопрос, а что, разве существует официальный? Отвечу, существовал. Но опираясь на некоторые изображения и слухи, Айкааю или же разработчику игры, это мешало работе над игрой. No shit. И, возможно, даже были некоторые разборки. Поэтому где-то спустя неделю сервер закрылся и открылся официальный и неофициальный сервак. Дважды. Просто первый в 2022 кто-то снес. Говоря про сносы серваков. Космос 9263. Возможно, вызвал у кого-то слезы. Человек, который записывал гайды на достижения, пасхалки и бонусы. У нас даже был прикол на 1 апреля 2022 года, когда мы поменялись аватарками и никами, и под ними же выкладывали видосы. Правда, я по времени немного замедлил прикол, но не суть. Уже как 2 года не выходят новые видосы, а сервер еле живет. Второй сервер. И как вы, возможно, поняли, первого также нет. Обозначу заранее. Дальше я буду рассказывать про ситуацию, где есть четкие лица. За точную информацию не ручаюсь, с этого момента прошло где-то года 2, и я могу чего-то не помнить. Уверен, что кто-то тут меня знает, поэтому я лишь рассказываю о истории с целью рассказать, и не призываю кого-либо оскорблять и унижать. К тому же, опять же, прошло 2 года, и многое поменялось. Если кто-то будет идти к людям в личку, имейте в виду. Я все вижу. Дегенераты не приветствуются и будут обсуждаться и осуждаться. Я все сказал. 3 января 2023 года, где-то в 13:10 по МСК, на сервере Космоса происходит что-то странное. Прилетает однотипное сообщение от бота. Ваш админ стал тупым, словами вам не посоветует фифню. Мало того, что оно повторяется, так оно и приходит со всех каналов, включая пару десятков условных. Хотя прошлые каналы все еще были. И ко всему этому у всех ломаются ники. Но позже они восстановились, хотя кто-то был с подписью еретик. Нам это же принял волевое решение не пилить ник, поэтому он будет Алексом. Почему это произошло? Как человек, который это застал лично и переговаривал с разными сторонами, могу предположить. Терки между друзьями. Сначала я пишу Космосу про сервер, на что он не отвечает. Потом Алекс пишет мне с просьбой покинуть этот же сервер Космоса, присылая не совсем приятные от него слова. И где-то спустя 40 минут переписок то с Алексом в личке, то с Космосом на сервере, Космос приходит ко мне в личку и предлагает звонок Алексу.
И я как посыльный передаю это ему. После чего, скрина хоть у меня нет, Алекс пишет в сообществе в Ютубе на канале Космоса, что приносит извинения за атаку сервера, и в итоге они помирились. Правда, потом у них снова что-то вспыхнуло, но я уже не в курсах. Ну и потом в итоге был создан другой сервер. Ну и на этом историю можно считать законченной. Опять же напомню, что не стоит кому-то ломиться в лички и написать насчет этой ситуации. Не факт, что он ответит, а если даже ответит, то не все подробности. Ну и если так уж получилось, то извиняюсь заранее перед Космосом и Алексом, что вскрыл эту ситуацию. Ну, в отместку вы можете что-то на меня нарыть и об этом рассказать. Я не против. Ну и раз уж мы затронули тему Ютуба, можем поговорить и про него. Помимо стандартных летсплеев, которые, кстати, были также у Витька Плей и у Нефедова, здесь также можно найти и анимации, и мемы, и рассказ об обновлениях, и прочий интертеймент. Что-то из этого было у меня на канале, кстати. И, скорее всего, благодаря мне немного развилось. Не буду себя сильно завышать, хоть это так и звучит. Но, насколько я помню, помимо звуков из игры и летсплеев, больше ничего не было. Это был 2020 год. В те времена я наткнулся на видос «Звуки прогресс-бар под логотипу Windows» и решил сделать обратное. И потом еще так пару раз. И позже, хоть у меня пропали все идеи, я также решил сделать анимации для каждой системы, опираясь также на реальные аналоги. Ну и где-то так, спустя 5 лет, я все еще здесь. Кстати, мне интересно, остались ли еще тут люди, которые меня смотрели с того времени. Если да, то привет. Ну и еще одно небольшое наставление блогерам. Если вы захотите что-то снять по прогресс-бару, не используйте музыку из него. Помимо того, как говорил Альберт, что музыка одна и та же, но звучит по-разному, так на ней еще висит авторское право. Я, конечно, в курсе того, что AdSense в русском сегменте YouTube больше нету, какие рекламы там в целом. Да и YouTube самого что уж. И переживать особо не стоит. Но для кого-то это все же является существенным недостатком. Поэтому все-таки рекомендую не использовать в роликах музыку из прогресс-бара 95. Только в тех случаях, если вы осознанно не хотите получать монетизацию с YouTube. Но если вы из России, то тем более. Ну и говорить про себя я закончу. Что-то еще добавить вряд ли получится. Да и у меня здесь не было каких-то хардкорных историй. Поэтому можем перейти к кому-то, кто на меня немного досхож. VictorXP95. Контент у него схож с моим, но он куда более активен в соцсетях, чем я. Да и плюс ему даже айкай под видосами писал. Может показаться, что канал он ведет относительно недавно, 11 месяцев назад, однако это не так. Он начал выпускать видео еще с 2021 года. Все началось с обновления выхода линейки Progress. Но ли Progress? Чтобы не началась микровойна произношения пародии macOS, лично я стараюсь сохранить схожесть с названием Macintosh, и поэтому я произношу Progress. Но кому привычнее Progress, то говорите так. В Macintosh это вообще отдельный сорт яблок, но мы немного прерывались. Так вот, на данный момент этого видоса нет, как и большинство с того времени. А все дело в том, что Вика, дальше я буду называть его так, взломали. В ноябре 2024 года название канала меняется на такое, и резко вместо имени Вик фигурирует Виктор, который уже успел выпустить парочку других видео. Причем весь этот прикол происходил не только с каналом на ютубе, а во всех соцсетях. То есть случилось что-то масштабное. Люди были в шоке. Они старались понять, что происходит, где настоящий Вик. А ситуация не затухала. Виктор также постил видео и шорты, где в одном из них происходило что-то странное. Хотя во всех них было что-то странное. В то же время на каких-то еще живых соцсетях Вик говорил о взломе соцсетей. Много сообщений, шифров, пропавшие ссылки с описания, и в итоге спустя пару дней на превью пропадает текст. Картинки смешались, а сверху на некоторых из них были какие-то символы. Собрав их воедино, хоть и не сразу, потому что были проблемы с этой буквой, получилась ссылка. К тому моменту и ролики от Виктора исчезли, и описание стало пустым. Сама ссылка вела на игру в мод на Windows NT 5.0. Причем, возможно, это была бета-версия, ибо при сравнении видео и мода были различия. Сам ролик был записью игры, где в конце автор показал странность в файлах, где названия также составляли ссылку на другое видео. Уже здесь человек обращается в 911 с просьбой приехать в дом друга, ибо там произошло убийство. И видео обрывается тем, что человек что-то слышит, пугается и звонок обрывается. После чего 1 декабря канал возвращается в приличный вид. И появился пост, где некий редактор пишет, что Вик и их общий друг были убиты. И... Ладно, не буду больше пудрить мозги, все это было АРГ. Как минимум, потому что в ролике про вопрос-ответ были приколы с клонами, а как максимум это подтвердил сам Вик, также добавляя, что по его мнению АРГ было средним. Так что все, о чем я рассказывал, это больше развлекуха. И все хорошо. Вот я эту озвучку нахуй. Однако в фандомах обитают не только хорошие люди, которые просто разыгрывают, но и не очень. Где-то в конце 2020-го, начале 2021-го в официальном Reddit существовали импостеры. Нет, не эти.
Думаю, в каких-то комьюнити возникали приколы с тем, как якобы разработчики кидают спойлеры к грядущему обновлению, но потом таких людей разоблачали. Так вот, в ранее упомянутый промежуток времени было много таких людей. Айкай 2, настоящий Айкай, Айкай 100% не фейк и тому подобное. И казалось бы, стандартная практика в фандомах по играм. Но не совсем. Помимо очевидного, когда этому верили, были также люди, которые на очевидные обвинения оскорбляли людей и под видом разработчика угрожали заблокировать в группе игры, если не в самой соцсети. Собственно, из-за подобных выходок в официальном Reddit появилось новое правило, где запрещается выставлять посты от лица разработчика и что самозванцы здесь не приветствуются. Из подобных ситуаций также можно упомянуть вандализм в Википедии. Помимо стандартных недосказанных фактов и фальшивых звуков, тот же Progressbar 1X, были также ситуации, когда выкладывались порнография, оскорбления и тому подобное. Сейчас, листая страницы Википедии, такого вы не найдете, ибо за стеной модерации стоят ответственные люди, которые не пропускают подобного. Но это все было и есть и в других фандомах, и таким особо не удивишь. Поэтому я начну говорить про местных сумасшедших. С чего начнется эта секция, так это с пользователя Робер, или же Random 183282. Скажу заранее, что тут и про еще одного человека я буду говорить вкратце, ибо есть вероятность того, что я чего-то не понял. Так вот, если описывать этого персонажа, то во времена 2021 года это был мелкий пацан, но со своими жуками. Описывая его действия, он рубил всем и вся, включая разработчику, вандалил Википедии, создавал свою фанатскую Википедию с дезинфой, ну и как вишенка на торте, симпил Джанет из Бравл Старс. Не исключено, что это тоже была причина надоедать комьюнити. Даже когда-то выходило видео с ответкой. Однако ответка была такая же, как и он сам. По итогу его везде перебанили, а в умах фанбазы он просто остался малолетним дебилом. Впрочем, даже после этого над ним также прикалывались. Большую часть информации я узнал от человека под никнеймом Seafox. Все бы ничего, да только он тоже с гнильцой. К сожалению, тут я мало что могу внятно сказать, ибо до конца я так и не понял всю ситуацию. Но также, по слухам, у него была марионетка от лица SetupDD. Ну и такая тоже базовая ситуация. Его обвинили в педофилии. Спойлер, это оказалось не так, что самому Seafox, что якобы жертве Burning Inferno было меньше 18, и груминга особо не происходило. Но оказалось не так просто, ибо эти двое оказались фотофетишистами. Местные Дэншнайдеры. Ну и еще в довес к Burning Inferno, он тоже не божий одуванчик. Как минимум была история с тем, как R34 с его персонажем было на его аватарке в Дискорде. Либо где-то там еще, я не знаю. Ну и на этом все, что я могу сказать про вот этих всех троих людей. Было бы шикарно, если бы Ангел Комьюнити выпускал видосы насчет всего этого, но у нас такого движа нету, в отличие от всяких Андертейлов, вселенной Стивена и тому подобных. Я на монтаже врываюсь в это видео. Если еще припоминать какие-то истории, связанные с Seafox, то есть одна, которая, конечно, не такая взрывающая, как обвинение в педо, но интересная. Учитывая то, что Seafox был довольно значимым лицом в этом комьюнити, и к тому же он даже занимал в Reddit пост модератора, ну и в Дискорде, наверное, прошел. У него также была линейка систем Skyfox. Ну и, короче, он там постоянно накидывал всякие концепты, и однажды дошло дело до браузера. И были варианты того, какое название для браузера нужно было выбрать. Я не помню, потому что тут без сценария, но, короче, вот два названия браузеров, которые должны были быть. И вот после этого началась какая-то буча нахуй в Reddit. Там у них какие-то бои шли на том, что нужно называть браузер так, нужно назвать браузер по-другому. Короче, какая-то хрень была. Уж точно. Это все вылилось в итоге в то, что сам Seafox, когда еще не встраивалась информация о том, какой он гандон, он, короче, объяснил то, что ребята, не нужно так делать. Но еще там был один мемас насчет всей этой ситуации, и все заглохло. Да, это, скорее всего, как мелочь, учитывая то, как его сравнивали с педофилом и как он манипулировал некоторыми людьми. Но, как факт, эта история существует. Ну ладно, разговор что-то как закончен, к тому же это происходило локально. А теперь к чему-то, что потрясла половину комьюнити уж точно. Как из-за нового поста фанбаза чуть ли лишилась альфа и бета-версии. Возможно, я преувеличил, но не суть. Для начала, что еще за альфа и бета-версия? Во-первых, всегда еще надо приплести релиз-кандидаты, а во-вторых, название говорит само за себя. Бета-версии будущих обновлений, в которых потом добавляются ассеты и исправляются баги. Включить их довольно просто. В Play Market включайте участие в бета-тестировании и все. А что касается iOS и стимовской версии, там этого нет, поэтому придется просто ждать.
Так вот, где-то в феврале 2023 года выходит пост от SetupTD в Reddit. В нем он пишет о том, что хоть игра и крутая, есть моменты, которые ему не нравятся. А именно баги, отклонения от реальности в ряде некоторых систем, проблемы с ассетами, скучные системы Boros, неинтересные серверные системы и различия между портами Steam и Android и iOS. Говоря про последние два пункта, для открытия серверов на Android требуется наличие бейджика для гранта, для которого надо пройти всего каких-то 1000 уровней. В то время как на ПК нужно пройти определенное их количество. И наличие бейджиков не требуется. Сюда же можно отправить открытие этих систем, где на Android надо играть неделю, а на ПК получить определенное количество бейджиков. Ну и после этого Айкай отвечает, что, другими словами, ему надо делать больше, добавлять музыку, системы, моды и тому подобное. И что, несмотря на это, он ценит взгляд со стороны. Позже выходит план работы на 2023 год, где ниже, после планов, выходит сноска, где, скорее всего, альфа и бета-версии больше не будет. И останутся только релиз-кандидаты. Попутно разработчик также объясняет, что он не может видеть все баги в игре, и бета-тестирование для этого существует. Ну и, как вы понимаете, запахло жареным, и спустя время выходит пост уже от чела под ником Flix. Он же переводчик игры на румынский, да и просто бывалый в комьюнити. Тут он снова прогоняет мысль, что нам доверили сообщить о багах, значит мы сообщаем о багах. Ну и также он говорит разработчику не делать больше, чем он уже делает. Ну и где-то в итоге ситуация устаканилась, бета-версии не исчезли, а позже над этим прикалывались. Всего чуть-чуть. Ну и, скорее всего, последняя история. Могло бы быть и больше, но я не помню. Ну и к тому же она короткая. Снова 2023 год, сентябрь. В Дискорде висит баннер. Обновление 1.0 в конце сентября. Все бы ничего, да только нигде не было официального анонса. И ситуация бы забылась, если бы после сентября в Reddit не было постов, где обновление, почему оно не вышло и так далее. Тогда даже я проснулся в Reddit, хотя у меня был пост, почему обновление должно было выйти в конце сентября. И под одним из постов отвечает уже сама Айкай, что никаких анонсов не было. И обновление еще не готово. Ну и потом где-то в октябре вышла альфа-версия и все забылось. На этом я предлагаю закончить рассказывать истории и подвести итоги. Сегодня мы узнали про существование фандома Progress Bar 95. Охренеть. Прошлись по базе, однако я уверен, что это еще не все. И не только потому, что я забыл что-то рассказать, а потому что это еще не конец фандома. Скорее всего, будут еще истории с обновлениями, с какими-то фриками, да и просто. И хоть по большей части я рассказал не про совсем приятные ситуации, это не все комьюнити игр, а лишь пара историй. Основные фанаты просто играют в игру, ждут будущих обновлений, растут картинки, делают концепты систем и моды, которые, правда, ограничены ассетами, но я немного говорил про это в прошлом ролике. Да даже есть пару игр по Progress Bar, одна из которых была написана на питоне и работает через командную строку. Правда, автор забросил разработку. И снова повторяюсь, история комьюнити не закончена, и все только продолжится, как прогресс в Progress Bar. И это конец ролика. Дальше последние пару минут я посвящу своим постоянным зрителям, так что для основного ролика всем спасибо за просмотр, все важные ссылки внизу. Где-то в конце года возможно будет еще один разговорный видос, так что ожидайте. Всем пока. Итак, приветствую всех после основного ролика. Я на монтаже, у которого нет четкого сценария насчет всего этого блока, поэтому у него план. Он выглядит примерно вот так. Итак, первый пункт моего плана — это немного поговорить про основной ролик, чем я, собственно, и займусь. Думаю, кто-то из вас точно заметил то, что у меня какие-то траблы со звуком, то бывают какие-то басы, то различия между записью на микрофон и на телефон. Ну, то есть как, вот прямо сейчас я записываю на телефон, тупо в динамик говорю что-то. И, возможно, она получается куда качественнее, чем с микро. Уже вижу в комментариях то, что мне пишут про звук, и то, какой он у меня хреновый и местами скачет. Но таким людям я хочу сказать то, что до этого я 5 лет почти беспрерывно записывал видосы на говорилку. Так что это лучшее, что у меня есть на данный момент. Еще, скорее всего, будет еще пару частей этого видоса, но как минимум вторая уж точно. Возможно, будет как у Вондера опять в фандоме ГД, но... Я, возможно, не очень хорошо порылся в сервере, в Reddit, где-то еще. Дайте скидку на то, что это на данный момент первый ролик про фандом Progress Bar 95. Таких на момент 17 ноября 2025 года больше не выходило и еще не вышло. Ну и вроде про видос проговорили, теперь про айсберг. Про него я еще сказал в начале, про его судьбу. Так вот, судьба такая. Я приостановил разработку и в ближайшее время над ним не вернусь. Вполне пойдут резонные вопросы на то, что почему именно так. Ты обещал этот ролик еще 4 года назад, в 2021. Почему решил бросить? Одним предложением будет сказать проблематично, так что тут, скорее всего, повлияла совокупность.
Что меня конкретно напрягало, так это 20 минут говорилки. Казалось бы, тупо переделай из говорилки свой голос, но как бы мне вот это вот все перемонтировать, все это переозвучивать я пока не готов. Ну и, соответственно, это не единственное, что повлияло на паузу в создании айсберга. Я узнавал про то, что формат айсберга такой себе на ютубе. Я бы не сказал, что прям со всеми пунктами соглашаюсь, но в целом могу поверить. И вот те же стримы у Хлова, там какой-то последний стрим, чел какой-то айсберг записывал по Hello Neighbor, там пункты... Нет, самый нижний пункт это про пиратские версии, хотя до этого был разговор про педофила Diavanted. Вот где-то вот поразмыслив пару недель, скорее всего, после прошлого ролика, я подумал то, что у меня, скорее всего, айсберг получится таким же посредственным. Конечно, у меня есть скидка на то, что я создал его сам, но уверенности в этом особо мало. Впрочем, почему я сказал про то, что я не совсем согласен с тем, что айсберг такой себе контент, тут просто зависит от того, кто снимает. И вот я могу привести примеры канала, у одного которого хорошо получается вести айсберги, и второго, у которого не очень. Итак, про канал, который хорошо ведет айсберги. Валеска. Тема айсбергов — это основная. И там обычно вскрывается там про телевидение, про звезд поп-культуры, и детский телеканал был в последний раз. И вот тут айсберги смотреть интересно. Даже несмотря на то, что бывают какие-то речевые ошибки, впрочем, кому говорить, но за видосами смотреть интересно. Особенно на последних уровнях, которые прям жуткие бывают. Особенно, когда смотришь в первый раз. Ну и про пример второго канала, который также базируется на айсбергах, но лично мне не особо интересен. Не в обиду автору, Netcore. Как бы мне не завлекали темы насчет фотороботов, каких-то заброшек, звуков последних перед смертью кого-то. Смотря его предыдущие ролики про философии, болезни, психические расстройства, как-то меня не особо зацепил контент, да и вообще, говоря откровенно, мне было скучно смотреть эти видосы. Собственно, к чему весь этот был спич, так это тому, что это зависит от того, кто делает айсберги. Получилось так, то, что у меня, скорее всего, получилось бы херово, и я решил заведомо прекратить работу над ним. Но, чтобы не было так обидно насчет всего этого, делюсь интересной информацией. Под этим видео в описании будет ссылка на итог, который у меня получилось примерно сделать. Это не весь айсберг, это где-то 2 уровня, 2 первых. Но можете посмотреть, какая у меня была работа до этого. Ну и также я где-то в телеге скину переходы между уровнями, которые должны были быть. И еще, если я пороюсь у себя в архивах, то найду у себя старые наработки айсбергов, которые я пытался делать еще в бородатые времена 2021 года, но в итоге не сделал. Короче, да, несмотря на то, что я приостановил работу над ним, я хотя бы делюсь какими-то наработками, которые у меня были. Ну и немного отвлечемся от темы айсберга. Помните, в предыдущем ролике я рассказывал про один из своих модов, про Грызбар XP Zверь Edition. Короче, мой друг не без моей помощи решил немного переделать мод, но и доделать его до конца. И в итоге у него получилось. Как минимум в телеге я скинул его файл с модом и прочим. Еще на Nexus он лежит. Короче, да, как минимум один мод прошлого видоса получился. Похлопаем, порадуемся за счет этого. Но еще немного проговорю про вопрос-ответ. Ну тут что говорить? В комментариях будет ссылка на видос, где вы можете задавать вопросы. Вопрос принимается до того момента, пока не выйдет видос про 1.09. Грядущее обновление, которое все как не может выйти. Я бы про это не говорил, если бы не было бы так мало вопросов. Всего 9 комментариев с вопросами. Там, конечно, есть пунктики, но этого мало. Да, конечно, стоит еще брать в учет то, что я пропадал, ну, с последнего ролика на месяц. Но все равно. Немного призываю поактивничать под тем видосом. Ну и все. Это весь мой спич. Ну и еще немного поговорю про айсберги. Скорее всего, со стороны зрителей я понимаю ваши обиды на меня, то, что я все обещал и так не выпустил. Но лично для меня, с другой стороны, у меня появилась как минимум одна идея для ролика. А именно, я даже проспойлернул, это те вещи, которые вы, возможно, не знали про Грызбар 95. Короче, там будет много чего интересного, поэтому ожидайте скорого времени. Ну а я, пожалуй, закруглюсь, потому что в 8 утра я до этого не ложился, потому что лег в 9. Ну, короче, да. Спасибо за просмотр, все важные ссылки внизу. До свидос.